Так, это Hyundai Elantra. Такая проблемка. Стучат задние суппорта. Вот, в общем, поменял новые направляющие. Набил густой смазки. Не помогло. Дня 4 была тишина, потом все. Опять стук на мелких кочках. Вот такое вот решение. В общем, это куски от ремня генератора, от акцента. Нарезал кусочки. Вот так вот вставил. Ничего теперь не стучит, не гремит. Так отъездил полгода. Не стучит, стучат только, я не пойму, это, наверное, родные стойки или нет. Вот, походу, еще они подстукивают на мелких кочках. Но я вытащил эти резинки недавно. И гремит капец. Очень громко гремит. Такая фигня. Главное, вот эта вот погремушка не гремит. Так вот. Все, это суппорт работает, ходит. Конечно, не как по заводскому. Чуть-чуть протертости там были, но все работает. Ничего нигде не заклинило. Все работает как надо. Ну, почти. Главное, что поршень там ходит, скоба, все. Поршень там внутри ходит. Направляющие ходят. Все работает.